Здравствуйте, друзья, здравствуйте, уважаемые зрители. Я Валерий Табаков, юрист, гражданин Украины, этнический болгарин, для которого русский язык является родным. И сегодняшнее мое видео, оно будет на достаточно актуальную тему для Украины, а именно на тему о критике идеи нации. Как человек, чья профессиональная жизнь связана с правом, я ежедневно сталкиваюсь с последствиями того, как абстрактные идеологические конструкции превращаются в конкретные нормы, штрафы, ограничения и разделения людей. И идея нации – это одна из самых влиятельных и одновременно самых противоречивых конструкций современности. Она лежит в основе государств, войн, культурной политики и личных судеб миллионов. Сегодня в условиях украинской реальности 2026 года, когда языковые законы, исключение русского из европейских механизмов защиты и публичная риторика господства одного языка над другим стали нормой, критика этой идеи приобретает особую остроту. Я, друзья, не собираюсь отрицать, что нация, как культурно-историческая общность, существует и имеет право на существование. Но именно как юрист, а также как христианин, я хочу показать, почему возведение идеи нации в абсолют, в высшую ценность, чаще всего становится опасным заблуждением, граничащим с идолопоклонством. Итак, что такое идея нации и откуда она взялась? Понятие «нация» в современном смысле возникло относительно недавно, в эпоху Просвещения и Французской революции. До этого люди жили в рамках империй, королевств, религиозных общин, родов и местных традиций. Нация от латинского «натио» – рождение, происхождение – первоначально означала просто группу людей общего происхождения. Но в XVIII-XIX веках она превратилась в политический проект. Нация стала носителем суверенитета, источником легитимности власти вместо монарха или Бога. Французские якобинцы провозгласили, что нация – это народ, объединенный волей, а не кровью. Немецкие романтики Гердер, Фихте ответили на это духом народа, Volksgeist, мистической органической сущностью, воплощенной в языке, фольклоре, истории. Так возникло два основных подхода: гражданский, политически основанный на лояльности Конституции, и этнический,
культурно-биологический, основанный на происхождении и крови. Рабиндранат Тагор в своих лекциях 1916 года «Национализм» резко критиковал это явление. Для него нация – это механическая организация власти, экспортированная Запада, которая разрушает мораль, свободу и человечность. Она превращает людей в инструменты политических и экономических целей государства. Тагор видел в национализме совершенную организацию власти для господства как над чужими, так и над своими. Каковы главные претензии к идее нации? Первое. Искусственность и конструктивизм. Многие современные исследователи Гелнер, Хобсбаум, Андерсон показывают, что нации – это воображаемые сообщества. Они не вечны и неорганичны в биологическом смысле. Государства и элиты активно конструируют нацию через школу, СМИ, символы, мифы о древности и миссии. Это не значит, что культура и язык иллюзорны. Они реальны, но возведение их в ранг высшей политической идентичности часто служит инструментом контроля. В украинском контексте мы видим, как идея украинской нации используется для оправдания сужения прав русскоязычных граждан. Язык, который веками был распространен, вдруг объявляется господствующим и потенциально вредным. Это классический пример, когда нация строится не через включение, а через исключение чужого. Вторая претензия к идее нации – это разделение человечества и обратная сторона – универсализм христианства. Христианство по своей сути универсально. Апостол Павел пишет: нет ни эллина, ни иудея, ни обрезания, ни необрезания, варвара, скифа, раба, свободного, но все и во всем Христос. Колоссаям 3:11. Церковь – это новый народ Божий, собранный из всех племен, языков и народов. Откровение 5:9. Идея нации, когда она становится абсолютом, неизбежно входит в противоречие с этим универсализмом. Она проводит четкую границу «мы», «они», которая легко перерастает в превосходство, подозрительность или вражду. Православная церковь осудила этнофилитизм, превознесение национального над церковным, как ересь еще в XIX веке, когда нация становится выше церкви, когда интересы своего народа оправдывают ненависть или дискриминацию, это уже не патриотизм, а идолопоклонство. Я, как этнический болгарин,
и русскоговорящий гражданин Украины ежедневно ощущаю это противоречие. Моя семья, жена и дочь тоже русскоязычные. Мы не враги Украины, мы ее граждане. Но когда государство решает, что наш родной язык может вытеснять государственный и поэтому не нуждается в защите, это уже не забота о культуре, а политика разделения и дискриминации. Третья претензия – это исторические злоупотребления и опасность радикализации. Идея нации сыграла роль в освобождении народов от империй. Это ее положительная сторона, но она же стала топливом для двух мировых войн, этнических чисток, геноцидов. Нацизм был крайней формой этнического национализма, где нация превратилась в расово-биологический идол. Коммунистический интернационализм пытался уничтожить нации, но на практике создал свои формы национального шовинизма. Даже умеренный национализм рискует скатиться в агрессию, когда сталкивается с кризисом. В условиях войны или экономических трудностей легко объявить внутреннего врага, того, кто говорит не на правильном языке, имеет не ту историю или недостаточно лоялен национальной идее. И четвертое. Подавление индивидуальной свободы и разнообразия. Нация требует лояльности. Когда она становится тотальной, индивидуум растворяется в коллективе. Права человека, свобода совести, свобода слова начинают подчиняться интересам наций. В языковой политике это проявляется особенно ярко. Штрафы за использование родного языка в публичной сфере, давление на образование, культуру и даже богослужение. Как юрист я вижу здесь нарушение базовых принципов права, равенства перед законом, запрета дискриминации, пропорциональности ограничений. Конституция Украины, статья 22, запрещает сужение существующих прав при принятии новых законов. Исключение русского из механизмов защиты меньшинств выглядит именно как такое сужение. Особенно важно отметить, что статья 10 Конституции Украины прямо закрепляет: государственным языком в Украине является украинский язык, государство обеспечивает всестороннее развитие и функционирование украинского языка во всех сферах общественной жизни на всей территории Украины, при этом в Украине гарантируется свободное развитие, использование и защита русского, других языков национальных меньшинств Украины. Применение языков в Украине гарантируется Конституцией Украины и определяется законом. Эта конституционная норма имеет высшую юридическую силу и является прямой гарантией для миллионов граждан, для которых русский язык родной. Однако на практике нормы закона об обеспечении функционирования украинского языка как государственного, принятого в 2019 году и с последующими изменениями, часто ставятся выше этой конституционной гарантии. Если в национальной державе не работает
верховенство права, а позиционирование норм закона выше, чем нормы Конституции, это именно оно и есть, когда не работает верховенство права, то такая нация, в державе которой не работает верховенство права, недоразвита и находится в упадке. Именно это мы и наблюдаем, когда конституционная норма о защите, свободном использовании и развитии русского языка, обладающая высшей юридической силой, фактически ставится ниже обычных норм упомянутого закона. Украинский язык, как государственный, таким образом не оправдывает своего статуса, поскольку его продвижение осуществляется за счет прямого умаления конституционно закрепленных прав носителей русского языка. В результате вся языковая политика требует серьезного пересмотра в сторону восстановления верховенства Конституции и реального баланса интересов. 5. Препятствие полному культурному разнообразию и глобальному диалогу. Ирония состоит в том, что радикальный национализм, защищая свою культуру, часто приводит к ее обеднению. Он отсекает влияние других традиций, закрывает общество. Подлинное культурное богатство рождается в диалоге, а не в изоляции. Христианство всегда было силой, которая освящала национальные культуры, не уничтожая их, но и не обожествляя. Святые Кирилл и Мефодий создали славянскую письменность не для того, чтобы один славянский язык подавлял другой, а чтобы Евангелие звучало на понятном людям языке. Церковь примиряет нации, а не разжигает вражду между ними. И, друзья, почему критика идеи нации необходима именно сейчас? В Украине идея нации используется для консолидации общества в условиях войны. Это понятно с точки зрения политики, но когда консолидация достигается через языковые запреты, через объявление миллионов граждан носителями потенциально вредного языка, через давление на церковь и культурные традиции, это уже не укрепление, а ослабление. Я вижу, как русскоязычные семьи, включая мою, вынужден балансировать между любовью к родине и желанием сохранить родной язык для детей. Это не предательство, это естественное право человека, защищенное в том числе конституционной гарантией свободного развития, использования и защиты русского языка по статье 10 Конституции. Критика идеи нации не означает отрицание патриотизма. Патриотизм – это любовь к своему народу, земле, культуре, естествен и даже добродетелен, если он подчинен высшим ценностям. Но когда любовь превращается в ненависть к чужим, когда нация становится идолом выше Бога и человеческого достоинства, это уже грех гордыни. Николай Бердяев различал положительный и отрицательный национализм. Положительный – творческий, открытый, служащий высшим целям. Отрицательный – запретительный, основанный на страхе и обиде.
Современная языковая политика в Украине, к сожалению, часто скатывается ко второму типу, игнорируя при этом прямые конституционные гарантии и принцип верховенства права. Что можно предложить вместо абсолютизации наций? Христианский взгляд предлагает иерархию. Бог и его царство выше всего. Человек, созданный по образу Божию, обладает неотъемлемым достоинством, независимо от языка и этноса. Нация и государство – это временные инструменты для общего блага, а не самоцель. Любовь к своему народу не отменяет любви к ближнему, включая чужого. Как юрист я убежден, государство имеет право защищать государственный язык в публичной сфере разумными мерами. Но эти меры не должны превращаться в дискриминацию миллионов граждан, для которых русский родной, и не должны противоречить конституционной гарантии свободного развития, использования и защиты русского языка, закрепленной в статье 10 Основного закона. Они не должны сеять вражду между братьями во Христе. Если верховенство права не соблюдается и обычный закон ставится выше Конституции, это прямой признак недоразвитости национальной державы и ее движения к упадку. Украинский язык как государственный в таком случае не оправдывает возложенного на него статуса, а вся языковая политика нуждается в глубоком пересмотре с возвращением к конституционным принципам. Я призываю к балансу, сохранять украинский язык и культуру без унижения русскоязычных, без превращения языка в оружие разделения. Настоящая сила нации не в исключении, а в способности объединять людей разных корней вокруг общих ценностей справедливости, мира, правды. Идея нации полезна как рамка для кооперации и сохранения традиций, но когда она становится тотальной идеологией, она вредна. Она маскирует реальные проблемы, коррупцию, социальное неравенство, потерю доверия под видом национального единства. Она легко превращается в инструмент элит для манипуляции массами. В конечном итоге, как христианин, я верю, что подлинное единство человечества возможно только во Христе, выше всех национальных границ, языков и идентичностей. Нация не должна становиться тюрьмой для души, она должна оставаться пространством, где человек может свободно стремиться к Богу и любить ближнего, пользуясь при этом конституционно гарантированным правом на свободное развитие и использование своего родного языка. Спасибо, друзья, что уделили время этому размышлению. Как юрист я продолжаю верить, что право и справедливость выше любой идеологии. Как человек надеюсь, что мы сможем найти путь к миру, где разные языки и культуры не воюют, а обогащают друг друга под одним небом, уважая при этом прямые конституционные гарантии, включая статью 10. С вами был Валерий Табаков, юрист, гражданин Украины, этнический болгарин. До новых встреч, друзья!